Короче, память, что опять закончилась, просто неохота нарезать. Будут, короче, выходить в разных частях это все дело. Вот, то есть была максимальная поломка всего, абсолютно. К вопросу, сколько это будет стоить вот изначально, да? Да, тут же и не определишь сразу, как говорится. Думаешь одно, как говорится, сколько будет стоить заменить привод спидометра, ну, это, в принципе, можно определиться. А сколько будет стоить, чтобы оно заработало? Оп, все, защелкнули. Это уже другой вопрос. Но оно заработало. Оно заработало. Вот, сейчас пробегаю по списку дальше. И тут по каждому, в принципе, свои интересности, по сути. Подушка верхняя, нижняя. Ну, в принципе, по ним нечего рассказывать. Особо. В принципе, там балка открутилась. Все нормально. Антифриз, система промылась, бачок промылся. Все, новый антифризик. Ну да, можно показать. О, видно зелененький красавчик. Вот. Маслицо. Shell 1040. Прозрачненькое. Ну, что ты не хочешь? Вот так. Отлично. Shell 1040, фильтр MAN. Свечи были отличные. Правда, там одна не такая, как остальные три, но все там супер, огонь. Зазоры сделал, все сделал. Тут все внутри почистил, когда менял вакуумник трамблера. Провода менялись не так давно. Вот. Сдергивал потом поочередно цилиндры. Отзывается одинаково. То есть по мотору особых нареканий, шумов, там писков нету. Все нормально. Вот. Замена бензошлангов, топливного бака и обратки. Ну, просто покажу, как бы, что. Так. Оп. Вот, вверху обратка, обратный клапан поставил и подача. Восьмерочка. И на трубку, которая подача уже идет, уходит, там я одеваю такой, получается, где оно? Вот сюда я положил. Получается, я в сельхозтехнике беру воздушную такую трубку, шестерку, одеваю ее на трубку железную. Получается, уже тут становится 8. И восьмой шланг нормально одевается. Не надо его вот так вот сильно там пережимать. Точно так же на вот этих вот местах. Вот тут вот, где восьмерка, там точно так же одеваю такой кусочек трубочки и зажимаю, ну, стандартно. То есть там и никогда ничего не побежит. То есть это проблема, в принципе, там все время что-то разные видел варианты, как это все мудрует. Но я решаю это так. Так, значит, масло КПП. Ну, по КПП я сказал, там сальники со всех сторон поменены. Масло, все там, огонь, супер, уровень. То есть все класс. И крабы реактивной штанги. Это завершительная позиция по первому списку. О, раз. 2. Так, за утро ничего, за ночь ничего не накапало. Все нормально, все жидкости в уровнях. Вот. И потом я, значит, что у нас там? Сигнал я показывал, как работает ремень генератора. Так, шаровая у нас вылезла. Момент по шаровой, по внутренним гранатам я, в принципе, говорил. Я их там разбирал
смазкой новой набил, пружины вставил. Там на некоторых не было пары иголочках на тришейпах. У меня есть, я доукомплектовал, так сказать. Вот. Дальний свет не работал. Там, в принципе, банальщина, ну, не то, что для меня. По факту оказалось, там под торпедой, под релюшкой дальнего света вывалился минусовая клемка, чуть-чуть из защелки вылезла. Ну, и как бы все. И, как бы я ее, ну, просто, что я ее нашел, да, то это мелочь. А так это геморрой мог быть бы целый. Вот, сейчас ближний, дальний, поморгать, все дела, все работает. Вот. Я еще даже, честно говоря, не спрашивал. Ну, понятно, что оно не работало, раз теперь уже, раз я выявил, то есть не работал, может, просто не нужен был дальний свет, поэтому внимание не акцентировалось. Вот. Моя задача, как я говорил, что ну, пупсиком она не выйдет, но, в принципе, она уже так приближается. Ближе к пупсиковому состоянию такому, ну, как бы. Просто по сравнению с тем, что было, даже просто по внешнему виду подкапотки, все этого. Значит, там по шаровым что? Ремонтную поставил, шаровую. Потом, значит, зажато было непонятными болтами. Зажал стандартными болтами, потому что там было еще и она вдобавок и не зажатая была. Тут было вроде с виду зажатая, но начал подтягивать, резьба обошлась. Заменил этот болт стяжной. Вот. И болты, которые шаровые вот эту с правой стороны крепят к рычагу, были с крупным шагом, поставил родные, оригинальные с мелким шагом. Вот. В яму сейчас не буду спускаться, я не переодевался, это утро. Я вот первым делом это все снимаю, показываю. Вот. Я уже ее заводил на пару минут, четенько там подсос вытянул, все завелась. Да, то, что я даже не писал, этот трос подсоса, я полностью вытянул, отрихтовал, смазал. То есть он теперь работает, вообще там была немножко у него такая какая-то дерганость. Вот. Там тросик газа чуть-чуть на краешке смазал. Вот, значит, это по мелким таким. Попутно, значит, термоизолентой, вот такой термоизолентой. Ну, практически все контакты, там, где все папы, мамы, вот это вот, все, так сказать, сейчас, подсветка, где наша подсветка? Все, уже запарился. Ага. Скажем так, и шланги обмотаны всякими там, всякие места такие вероятные. И вот там фишка трамблера, и вот на температуру, на генератор, на насос омывателя. На насос омывателя вот плюсовой вот этот гофрированный закрыл. Плюсовой, который идет от аккумулятора до стартера. Все везде там подвязано, чтобы ничего нигде не терлось. Кузовную массу обновил. Вот разъемчик там. Вот. Вот это вот. Ну, то есть все, где что видел, все подвязано, привязано, как бы там не было вот здесь шайбы. Тут вообще нижней гайки как просто вообще не было. Ее просто не было, вот ее видно. Вот. Ну, в принципе, как бы визуально видно. То есть, я не люблю марнотратством заниматься, тем более чужих денег, и напридумывать лишней работы. Тут можно было, конечно, так сказать, навыдумывать еще кучу всего. До пятерки в плане там ходовки она не стояла цель ее довести, но в плане подкапотки стояла цель, чтобы так все, как говорится, было более так надежно, скажем. Значит, что не сделалось? Не потому что не смоглось, а потому что как бы для этого первого захода вот то, что
в данный момент сделано, это уже как бы даже столько не планировалось. То есть, что не делалось? В принципе, с тормозами ничего не делалось. По каким критериям? Ручник больше есть, чем нету, то есть он как-то машину держит. Задние цилиндры не текут, там колодки не пищат, передние, значит, диски в нормальном состоянии на четверочку, тормозные, колодки там еще процентов 60, шланги не рэпаные, машину останавливают, но будет предложено через там любое время, неважно, значит, полностью пройти тормоза в круг, колодки, получается, задние тормозные цилиндры, правый суппорт, профилактика направляющих пальцев. Почему правый суппорт? Потому что левый, видно, только-только менялся. Профилактика направляющих пальцев, там замена пыльников, замена полностью тормозной жидкости, вот этой пробки бачка. Чуть-чуть там она так, резьба у нее хероватая. Ну, как бы оно нормально, сейчас ничего не мешает. Ну, надо будет заменить. Вот эти вот два шланга резиновых, которые в оплетке, ну, обновить. Не текут, ничего. То есть, если бы сейчас что-то выявилось по тормозам критично, это бы делалось. То есть, оно нормально. Но уже пройти ее чисто в ноль, скажем так. Пройти ее в ноль по тормозам. Так сказать, все обновить и вообще как бы вообще не париться, там время от времени ручник только подводить, вот, это надо будет сделать. Стойки, значит, проверялись по принципу не текут, машину от раскачки удерживают, зажаты, затяжка всех штоков вперед 2 штока, зад 2 штока, все проверено. Попутно, где что менялось, там по низу, по верху, основные затяжки основных узлов, все проверялось. Проверялось, подверялось, даже если этого не было в списке, там и прочее, прочее. По защелкам, получается, не хватает 2, вот раз и там 2. Здесь 2 есть. Было всего вообще 1, я еще одну у себя нашел, ну как бы не критично, мелочи, защелки, значит. Потом не было просто в наличии, я бы заказал вот этот такой, есть пластиковая рамка, за которую зацепляется вот этот кожух, ну, чтобы было более-менее красиво. Вот, ну, как бы, я так это в будущем вижу, что это без проблем. Можно будет доукомплектовать там защелки, рамочку, разблокировать эту дверь, заказать тросик, благо появились уже кооперативные тросики задней двери, которые вот так вот идут. Вот, появились хотя бы уже в наличии хоть кооперативные, можно будет теперь заменять и будет штатно как бы работать. Потому что можно сделать, выкинуть тросик и сделать изнутри вот здесь там такую дергалку. Ну, это не особо удобно дотягиваться до нее. Вот. Ну, что еще этой машине? Ну, у нее пооторваны ветровики. Вот видно следы от трем-скотча. То есть можно будет наклеить ветровики, чтобы она смотрелась. Вот, ветровички наклеить. Вот это вот где-то найти резинку. Вот эту вот резиночку. Где-то на разборке поискать. А может там на одном сайтике попробовать. Вот. Что еще я сделал по вообще таким работам типа кузовным, как бы, ну, естественно, за это деньги не брал. Вот сюда палец залазил. Тут был удар. Вот сюда залазил реально вот так вот. И это изнутри немножко хотя бы выстучал. Придал форму. Потом нижние канты, я не буду сейчас сильно показывать. Нижние канты, об которые поднимают. Ну, в разных местах там были подогнуты. Подстучал. На переднем брусу, там внизу кант, если с ямы смотреть, подстучал. То есть все более-менее подстучал. Сейчас ставлю кожух. Сейчас, в принципе, я так все, что хотел, рассказал. Про вот эти вот все сорванные резьбы, блин. Очень много их тут было. Я не о всех я по-любому упомнил. Не о всех. Это 100%, что не о всех. Вот. Но, в принципе, суть понятна. Тут везде, блин, все сопровождалось. Даже вот новый насосомыватель и то, блин, заставил тратить лишнее время.
все шло нелегко, не быстро, скажем так. Тут невозможно, так сказать, оценить это все заранее. Заранее никогда не сможете вы оценить стоимость. И как бы, тут надо определяться, какие задачи, до какого уровня. Как бы потом там в процессе было сказано, я там пишу еще вот это и вот это. Да, меняйте все, что нужно, но как бы все, что нужно, но я так это себе перефразировал, все, что остро необходимо. Остро. Понятно, что там под капотку проще довести до такого состояния, как хотелось бы. Все остальное, поменялось только то, что остро необходимо, то, что реально там не работает. Там, где была возможность и у меня наличие мелочевок, всяких шайб, там то не проблема. Там, допустим, на наружных гранатах с внутренней стороны подшипника вставляется шайба с фаской, ее не было. Доукомплектовал. Там, мелочи. Вот болт запаски оригинальный я поставил, там был не пойми какой. Вот. По мелочам я тут подоставлял, я это ничего не писал особо, там не плюсовал. Вот. Это как бы такое. Это, как говорится, подарок за нормальное общение. Вот. На этом как бы там наживаться нет, скажем, мотивации. Если есть взаимопонимание, то в принципе переходит это все на нормальный настрой. Было сказано, что не к спеху. И понятно, что не затягивать там в наглую. Неделя. Ровно неделя. С учетом того, что 2 суток я просто отсутствовал. Вот. А так вот неделя. Там получилось с 7 числа, с 6 числа, сейчас 13. Это я уже закончил, то есть все. То есть неделя это от того, как хозяйка привезла, и вот сегодня, сейчас получается у нас 10 часов. Заберет после 3. Так. Сейчас что, заведу. Кожух я зажал. Она уже... сейчас на том подсосе, на котором я заглушил, на этом и заведу. То есть там я ее заводил на полном, чуть-чуть убрал. Сейчас, может, чуть-чуть еще натяну, чуть-чуть поднатяну. И вперед. Запуск. И я на ней поеду сейчас в город. Свою машину оставляю. Еще проедусь на ней. Я проезжался на ней вчера, поздно ночью уже. Это, по сути, было сегодня. Как бы ввиду проделанных работ все хорошо. Все тормозит, все едет. Там подшлифовывает даже слегка. На такой земляной. Сейчас еще раз сигнал. Сигнал есть. Так, что у нас там с температурой? Такая никакая. Чуть-чуть натягиваем. Так, без газа. Огонь. Я ж не сказал, карбюратор делался. Это как бы вообще первым пунктом шло, это моя основная, так сказать, специфика. Стоял бы на ней газ, сделали бы и газ, чтобы он работал как и бензин. Не проблема. Это все было бы не проблема. Там перебрать эти газовые редукторы, там это все пыль. В принципе, все пыль. Так, не сказал, значит, вот сейчас вспоминаю по ходу, задний левый подшипник был увеличенный, люфт подтянул, а задний правый был перетянутый. Пришлось ослабить. Все гайки на колесах пооткручивались, почухались, помазались, закрутились. Колеса все накачались. И когда при затяжке срезала один болт из 3. Заменил. Вот. Заменил.
Вентилятор включается. Все работает. Сейчас в любой момент у меня опять память закончится. Вот. Как бы... Не знаю, там... Ну, сниму я. Ну, было бы интересно, чтобы со стороны кто-то снял там. Ну, а что, в принципе, со стороны? Ну, едет она, едет. Никуда она... Ничего с ней плохого не происходит. Но все равно я выеду сейчас по асфальтику, там туда-сюда. Чтобы хотя бы уже я действительно отдал так. Я уверен, что все будет четко. Если что-то даже не это, то у меня еще есть часов 5. У меня есть часов 5, чтобы, так сказать, подзаехать где-то, что там, ну, зазор у меня есть. Сейчас выйдем на улицу. Гранаты не хрустят, они не хрустели, сразу это диагностировалось, наружные в смысле. Вот, она говорила, там что-то подстукивает и спереди, и сзади. Ну, так вот оно и было найдено. Сайлентблоки задней балки, это по острому критичному. И левая шаровая вообще болталась в кулаке именно. Конкретно болталась в кулаке. Руль я потянул, он сейчас в крайних положениях не закусывает. Он смазан. Никаких побочных явлений нету, при том, что ну, я как бы обычно рулевую рейку перебираю в ноль. Только тогда я что-то, какие-то гарантии, как говорится, ну, чтобы хотя бы перед самим собой для начала быть честным. Вот. Ну, тут так, я же говорю, по некоторым позициям, ну, прошлись на предмет крайностей. То есть, если что-то больше работает, чем не работает, ну и как бы это сносно, то и ради бога. По бензонасосу мы тоже обсудили там. Непонятно в каком он там состоянии, как что. Ну, пока работает, пусть работает. Если что, поставим электро мембранного типа. Печка даже на всех 3 скоростях работает. Омыватель сделал. Ну, я-то уже показывал, но продемонстрировать. Ну, то есть он действительно все четко гачит. То есть машина доведена для того, чтобы, как хозяйка говорила,